Да. Побежали. The North Ossetia is still considered one of the most mysterious and less explored areas of Russia. Such lesser-known territories are usually covered with many myths and stereotypes. They say that the regions of the North Caucasus are the most criminal in Russia. All the people here can confess only Islam. A woman has no rights, and it's not safe to travel here as a solo woman, as there is kidnapping of girls and brides. There is also a stereotype that people here eat Ossetian pies all the time. Let's see if any of this is true. Shalom, or hello from Vladikavkaz, the capital of the North Ossetia or Alania Republic of Russia. This is the main street of the city, Prospekt Mira, and surprisingly, the architecture here looks like you are in St. Petersburg, but high mountains that you see from everywhere in the city and this fast mountain river flowing here remind you that you are in the North Caucasus. Look whom I met, my friends from Vladikavkaz, Artem and Mayrbek. Забахут. Забахут. Почему есть такой стереотип, что здесь опасно? С чем это связано? Ой, ну, скорее всего, наверное, это связано с какими-то временами 90-х, да? Да. И, в принципе, везде тогда было неспокойно. Может, возможно. Сейчас Кавказ совершенно другое место, мы живем в мире. Никто, на самом деле, многие туристы, которые приезжают к нам, говорят, что здесь гораздо спокойнее и безопаснее, чем в каких-то городах центра России. Есть такое, что нужно одевать определенную одежду? Ну, я бы не сказал, что прям какой-то у нас такой суровый дресс-код. Единственное, мы просим есть какие-то места, памятники архитектуры, где связаны с нашим, да, с нашим прошлым. Ну, если ты девушка, то там тут нет таких каких-то запретов. Просто у нас не принято парням ходить в шортах. Почему у всех кавказцев борода? Ну, реально, приезжаешь на Кавказ, и оно у всех. На самом деле, это не, это тоже стереотип. Вот на велосипеде этот взрослый молодой человек, 7 лет, тоже без бороды. Он русский, наверное. Нет, лев, он лев из грива и без нее. Чем отличается Осетия, Алания, от всех остальных республик на Кавказе? Мы отличаемся, на самом деле, тем, что на Кавказе мы единственная христианская, да, в основном мы окружены мусульманским миром. Наше государство, Алания, оно первое приняло крещение. Поехали исследовать. Поехали исследовать. One of the main attractions of the city is the house of Yevgeny Vakhtangov. Vakhtangov is a famous Soviet actor and theater director, and he was born and grew up in this house. Now it's not only a museum, but also a theater where there are some plays here. One of his most famous plays is Princessa Turandot. Для принцесс Турандот. Но этот дом один из самых старинных во Владикавказе. Что интересно, как сюда попал Евгений Вахтангов? Багратион Вахтангов, он устроился на работу на табачную фабрику, которая находилась здесь, на первом этаже. Жил он тоже здесь, на втором этаже, но также он влюбился в молодую 18-летнюю дочку хозяина табачной фабрики. И они полюбили друг друга, поженились. Собственно говоря, это мама Евгения Вахтангова. И табачная фабрика, кстати, передалась по наследству Баграту, его отцу. Он был отличным предпринимателем, потому что табачная фабрика начала при нем еще сильнее процветать. Vakhtangov Theatre is very famous in Moscow, and I had no idea that he comes from here. And another famous person from Ossetia that I really want to mention, because I'm very passionate about the Arctic, and give me any reason to talk about the Arctic,
So the Arctic captain who was the first person to reach the North Pole, Yuri Kuchiev, also comes from the North Ossetia. Actually, there are lots of famous and outstanding people that come from Ossetia. I have a theory that it's the local nature that might inspire Ossetians for different arts, creativity, and new discoveries, as they say that landscapes are really fabulous here. Well, let's go and see. On our way to the mountains, we visited a landmark named Dargavs, or a city of dead. It's a necropolis where people were buried from 15th to 19th centuries. In the 18th century, there was a cholera epidemic, and sick residents voluntarily left their homes and went to ancestral tombs to wait for their death. For now, you can look inside of these tombs. There is lots and lots of bones. Like a pile of bones, human sculpts, looks awful, and there is like a mess, because in one tomb like this, there are about 100 people, and there are 95 tombs overall here, so about 10,000 people are buried like this here. Oh, in this tomb, I saw a body, like a mummified, a whole one. Soon they want to close all of this because there are acts of vandalism. People do some weird things here. I think it's the right thing to close all of this, because why do you need to see this? So many tourists here. Basically, this place is a huge cemetery, that's it. But the views of the real Ossetia. So, we arrived in the mountains, finally. Also with another friend of mine, Camila. Hello! Что это за место? Это Медограбинская долина. Здесь чуть-чуть дальше в ущелье находится самый высокий водопад в Европе. Да. В Европе, на секундочку. Большой Зеньгала. А это потрясающее озеро, где отражается все ущелье. А ты с детства живешь в Осетии? Да, я родился здесь, во Владикавказе. И до 17 лет жил во Владикавказе. А потом? Потом уехал в Италию жить, там пожил чуть. Вернулся домой, потому что родина меня очень ждала, и я хотел домой. А тебе здесь больше нравится? Конечно, да? Конечно. Это моя родина, это мой родной край. Я без этого воздуха, без этой еды, воды, без этих людей вообще не могу. Всегда, куда бы я ни уезжал, всегда хочу вернуться домой поскорее. А почему ты именно скучал, пока жил в Италии? Больше всего по воде, поверишь? По воде? Простой воде. Вот просто вкус воды из-под крана. Почему? Потому что она самая вкусная на планете Земля. Я еще не пробовала тут из-под крана воду. Ты не попила воду из-под крана? Ну... Люди, она не пробовала воду из-под крана! А еще почему скучал? Ну, конечно же, пироги, конечно же, сыр. Хотя в Италии тоже неплохой. Ossetian cheese is indeed very delicious. Well, Italian viewers probably didn't like my friend saying that the Ossetian cheese is better than Italian. But you can come here, compare and decide for yourself. And another thing that the North Ossetia is famous for is Ossetian pies made with this Ossetian cheese. Camila invited me to her relatives to learn to cook Ossetian pies with
Фатима. Мои золотые, в этот дом, куда вы сейчас зашли, этому дому не менее 160 лет. И здесь у нас, естественно, по традиции была осетинская печь. А этой печке она уже работает с 76 года. Когда я, например, сама что-то делаю, у тебя мысли должны быть светлые, позитивные. Потому что, когда делает человек позитивные, пироги получаются прям пышные, хорошие. Но человек, разговаривая, оно из-за того, что и тесто тоже хочет спокойствия. Как часто делаются пироги в осетинские дома? Часто. Только на какие-то свадьбы нет. И так далее? Или на это что-то? Нет. Это желание души. Я, например, хочу сегодня пирог. Почему я должна его купить? Мы хотим пироги очень часто. У нас почему-то в домах часто. Особенно, когда большие семьи, и когда там дети маленькие, они не только с сыром делают, они делают с капустой. Они с картошкой. С картошкой. Листья свеклы. Сколько вообще по времени ждем приготовления осетинского пирога? Ну, в осетинской печи, как правило, если это не пирог с мясом, он готовится 10-15 минут. Но почему такая скорость нужна была? Потому что, когда приходил гость в дом к осетинам, то нужно было быстро накрыть стол. И вот быстрое блюдо, относительно быстрое, это осетинский пирог. Before I came to Ossetia, the only thing that I knew about Ossetia is Ossetian pies. That's it. Because they're so famous all over Russia, the only thing I knew is Ossetian pies. And I've got an opportunity to make them here. The pie that I made. Now we will try. So good. Спасибо вам огромное. Спасибо. Это рука этой прекрасной женщины помогла нам сделать такие вкусные пироги. Ну и, конечно, наше настроение. Да, настроение много. Мы говорили только о хорошем. Только и думали только о хорошем. Это и есть секрет вкусных осетинских пирогов. Now I know the secret of delicious Ossetian pies. It's the love and hospitality of the one who makes them. By the way, after that I've got to experience even more of Ossetian hospitality at the local wedding. According to the local tradition, the bride and the groom can't see each other on the wedding day. A tradition is that the best friend of the groom walks the bride out of her house and leads to the elders of the village to get a permission to get her to the house of her future husband. I don't understand what's going on. They're arguing about something. So I was told that the elder people can't come to an agreement whether they should give an agreement to marry her or not. The bride is supposed to show her sadness for leaving her parents' house. Overall, she must act very humble this day.
Then the kids of the village stand in front of the car and don't let her go, because they don't want the bride to leave the village. But then someone throws money and candies on the ground and kids get distracted. After that, the elders of the village also try to stop the car. But eventually they have to let her go. And we followed the bride. Village, which is a home of the groom, and the bride is gonna come here soon. But as it turns out, the groom is gonna leave soon and they're not gonna see each other. It's my second Caucasus wedding when the groom and the bride is completely separately. I finally found the groom. He's here. Марик, а почему твоя невеста где-то там? Ты здесь? Что происходит? А как ты делал предложение? Ну, у нас предложение не делают. В смысле? Нас отправляют за месяц-два старших книг и в ее дом. И вот так. Это твоих родителей? Да. Не моих, моих старших. А там старший дядя, это кто? Там, родственник, сосед, там, старший. Они идут к ней и просят, да? Вот оно как. Ладно, желаю счастливых, долгих и сладких супружеских. Все, беги, не задерживай. Ooh, they're coming, they're coming. And then the bride stood at a pedestal for the rest of the evening looking at the floor, and guests took pictures with her, while others had so much fun at the wedding. Настолько грустная, постоянно плачет, что у меня ощущение, как будто ее насильно выдают. Нет, ее точно не насильно выдают замуж. Во-первых, наверное, она все-таки переживает о том, что она ушла с отчего дома. И в новую семью, и она волнуется, переживает, как это будет, она не знает, да? Это для нее общий язык с новой связью. Второе, это, конечно, она устала, потому что платье весит около 20 килограмм, национальное платье, да. И, соответственно, она весь день на ногах, она уже уставшая, изнеможденная, еще и душно, и когда снимут фото, я надеюсь, она чуть повеселеет. Ну и плюс, если углубиться в нашу историю, то особо женщине радоваться было нечем. Очень много ответственности, очень много обязанностей и очень много лишений было женщин. А раньше свадьба, это не было чем-то веселым для невесты? Нет, это было чем-то веселым, но, как правило, невеста даже не знала, за кого ее выйдет замуж. Конечно, ее могли спросить, хочешь или не хочешь, никто не всегда спрашивает. Знаешь, не знаешь, хочешь, не хочешь, спрашивай, я думаю, не каждый. Только если понимающая семья, понимающий отец, да. Но сейчас от прошлого этих следов уже не осталось. Конечно, не осталось, только по любви, только по желанию, только так. Еще, конечно, осталось воровство. Сейчас это, как правило, происходит, когда невеста общается долгое время с женихом, ну, девушка с парнем общается, и он понимает, что он не может финансово сделать большую
купить свадьбу, и он ее ворует. И делает только свою свадьбу. Но она согласна, чтобы ее своровали. Здесь, получается, нет традиции кричать «горько», и жених и невеста целуются? Нет, конечно. Если брать даже наши танцы национальные, мужчина женщину не касается рукой вообще. Там, где мужчина и женщина соприкасаются в танце, там у мужчины очень длинные рукава, и также у женщины, у нее полностью закрыты руки, и еще сверху такой рукав идет длинный, чтобы они ни в коем случае случайно никак не прикоснулись, и тем самым он, ну, не опорочен. No events pass here without Ossetian pies and Ossetian beer. Usually I'm very indifferent to beer. I don't like it at all. But this is the first time that I love beer. It tastes more like kvass, which is a fermented rye drink. And this one is so, so good. But it has alcohol, so be more careful than with glass. Вам большое спасибо, что нам приехал. Это называется Хазар Махай. И что то есть это? Кусочек домой. Ну, тут прям не кусочек, а прям полноценно три пирога, три ребра. Кусочек. Да, пакет с водой, выпивкой. Это всем гостям так дают? Нет, ну мы почетные гости были сегодня, а гостям дают чуть меньше. It is true that Ossetians eat Ossetian pies all the time, and no events in life can go without them. But other stereotypes seem to stay only stereotypes, as the North Ossetia turned out to be a cozy and a safe place, and Bride's kidnapping happens here only with her agreement. And finally, Ossetians are incredibly hospitable, so you want to come back here. In short, the North Ossetia is as familiar as it is unknown.